Здорово, дядя. Здоровые видали. Здоровые видали. что, откуда будешь? Да из Киева. Донечанин из Киева. Из Киева. Кто? Кто? Заебись. Ну что, о чем тут разговариваешь? А ну. Обычно ищу вас, россиян. Обычно ищу вас россиян. А речь о чем ведете? Задаю вопрос, Задаю вопрос стандартный. Твое мнение, почему Россия напала на Украину? Мнение, напала на Украину? Что, да. да. Сам не, не понимаю. Вот ты, ты фаши фашистов поддерживаешь. Так ты фашистов не поддерживаешь. Нет, я ее сам воюю. В вагенере, да? В Вагинере. А, у тебя там... У... А, вагинер, это куда? Да, у тебя ж вот эта вот кепочка ну, да. Вагинер. Но ну, это наемники и военные преступники. Ты в курсе об этом? Ты в курсе об этом? Нет, нет. Да. Даже по вашему законодательству наемничество является военным преступлением. В вашей стране сюра и кривых зеркал, возможно, все. А, а, а ты обычный обычный оккупант, мародер, фашист, мародер, фашист. Ага, вот. и, при, и военный преступник? В том, что ты в составе российской российской армии либо либо вот этой наемнической группировки. Пришел в Украину и являешься военным преступником. Все просто. Напасть на другую страну это называется военное преступление. На преступление? Нет, конечно, никто на вас не нападал, но. на страну никто не нападал. Нападали на государство. На это, ты, это ты мне расскажи, да? вот Я гражданин Украины, я из Донецкой ты мне, сука, рассказываешь, что на нас никто на не нападал. И на нас не... Да, да не дай бог, чтобы я в одном окопе с такими ублюдками был, как ты. С был, как ты. Ну, да, которые вот с вами в окопе, они 200. И, и величезна подяка нашим ЗСУ за то, что они рублят из вас двухсотых. Рублят из вас ага, тут что, А где они В за нас? Рубили. Рабили. Даже ваш этот, вот этот вот Пригожин, который вас склеил, даже он признался, что сколько-то там десятков тысяч ваших положили. Именно Вагнеров. Если ты, ты же, если ты Вагнер, то как раз ты должен знать, что вас там положили просто пачками. Друзья, про... я его потери знаю. В отличие от тебя, на, на и на Солидаре. Я знаю. Ну, это, а, а, так откуда ты, ты говоришь, я знаю, ваш Пригожин говорил, что там, если не ошибаюсь, то ли 14, то ли больше тысяч только Вагнеров положили. И получается, э, а где, где нас положили, где нас двухсотили? Ты дебил? Ты не можешь ложить 2 плюс 2? 2 плюс 2? Ты, да, видимо, меня не понял. Вообще не понял. Не о том речь о... Именно о том речь нашей компании. Я сколько ваших ребят. Хохлов. Вот мне так нравится, когда он же явно не, не русский этнический. Он представитель каких-то меньших народов, да? Манкурт, который обзывает другие народы. Хотя его русские называют... Монобровым, Чернопопым и всем остальным не называют так, называют, называют. Тво твоих, твоих соплеменников называют, а ты, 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 ты Манкурт, предавший свой даже народ. Я уже не говорю за то, что ты оккупанты, мародер и убийца. Ты Манкурт еще к тому же. Ладно записанный, пошел нахер. Друзья, так, нагадую, у нас есть сбир. Годинка пришла, можно уже нагадать. У нас есть сбир на третью крымштурмовую бригаду. Хлопцам ПНБ, мы должны купить там монокуляры и бинокуляры. Цей збір не тільки збір, а ще й розіграш. Ви можете в розіграші виграти ось цей чудовий прапор з підписами хлопців якраз того підрозділу, якому ми збираємо. Плюс у нас будуть ще два прапори, які йдуть мені від інших хлопців, які вже там щось ми купляли, і вони нам присилають з подяками з підписами прапора. Також будуть в розіграші такі чудові браслети, от такі, такі от браслети, які роблять ваш покірний слуга. Это хендмейд, я, я такие вещи продаю, Ну для вас я специально делаю такие браслеты и брелоки, вот что-то подобное. Вот, как вам такой брелок? або такой? Браслеты такие, вот все это будет на розыгрыш, а будет еще вот браслет с мюллером, это для шанувальників таких, или такой брелок. Все це буде в розіграші, близько 100 подарунків там ще буде. Інші речі, які ще до мене не дійшли, але будуть. Нам потрібно зібрати для хлопців там, 150 тисяч, Доєднуйтесь всі, хто може, або по QR-коду банки, або ось, бачите тут посилання на карту допомоги нашим захисникам, або якщо ви за кордоном на PayPal, на PayPal кратно 5, 5 євро, а на картку або на банку кратно 100 гривень. Це ви можете кожна 100 гривень, кожне 100 гривень або 5 доларів, 5 євро. Це один шанс на виграш якогось з призів. Призів буде дуже багато. Там більше, ну фактично, як рахувати разом з програмою, то більше ста подарунків буде для вас призів. Тому я вважаю, що це буде дуже приємно і для вас, і для мене. Бо я тоді зможу зібрати хлопцям на ПНБшки, купити їм, передати і бути задоволеним, бо це най... найліпше для мене задоволення, коли я щось хлопцям передаю і вони. Ви б бачили їх очі. Вони такі благодарні, такі задоволені цим. Тому приєднуйтесь. Нагадую, що навіть якщо у вас немає 100 гривень, якщо ви будете, можете задонатити 10, 20, 50 гривень. Це теж буде. Я думаю, що я якийсь там невеличкий розіграш для, люд, для люд, таких людей теж зроблю для того, щоб було приємно. На жаль, прапор не зможу, але, але подумаю. Привіт. Здравствуйте. Меня зовут Артем, я данічанин із Києва, Як вас зовут, откуда ви? Я из Курска, а вы откуда еще раз? Даничанин из Киева. А, из Киева, а. Да, я из Курска. О чем общаетесь из Киева? В основном об отношениях стран моей и собеседника. Зависит от собеседника, да? В основном об отношениях стран моей и собеседника. Ну, то есть, да. если, если вы из России, я, я из я. Украины, наверное. Разговариваю об отношении России и Украины. Вот, да, хорошая тема, кстати, актуальна. Как вы думаете, почему так произошло, почему Россия зашла в Украину? Ну, Вторглась вторглас, на территорию Украины. Как ну, это? наверное, по, по одной простой причине, потому что вы, как Страна и как народ, ваше население, не признали ментально, что украинцы это отдельное государство и отдельный народ. У вас вот эта вот мантра об это одном произошло? народе. Это, В 91-м. В 91-м. А что так долго ждали, не нападали, 30 лет ждали, 20 лет ждали? Так вы сначала пытались Мы экономически вы, раздавить вы, Украину. Пытали, Молодой человек, а вы, что, вы, вы хотите услышать ответ, тогда Пожалуйста, закрываем ротик и слушаем. Или у вас, как у всех россиян, пошел поток? Все, пошел поток. Ну бесполезно разговаривать. Человек просто-напросто в потоке. Приветствую. Здравствуйте. Меня зовут Артем, я Даничанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Меня зовут Геннадий. Я из Киева. А это что за город? Где он находится? Ну, Киев. Мать городов. Не, не, вы не из Киева, молодой человек. Не рассказывайте сказку. А откуда? А откуда я? Ну, у меня показывает, допустим, что вы из Тюмени. Ну, технологии творят чудеса. Технологии творят много чудес, но не настолько. Полностью, полностью закрыт. Пол полностью закрыть VPN очень сложно. Вы думаете, невозможно обмануть это? Переадресация? Можно. Можно. Вопрос заключается в том, что я не верю, что ну вы вот. из Киева. о чем вы говорите? Я не верю, что вы из Киева. У -у -у. Ну, это ваше право. Да? Ну, я говорю, это Мы... ваше право. Мне не верить. Не подскажете, тогда, не если, если вы из Киева, не подскажете, на какой улице находится. Ой, на, на какой станции находится ну, линия? Находится гидропарк. Какого цвета стан, э, линия метро? Вы меня запутали, блин. Какого, линия, какого цвета линия метро на э, гидропарке? А? а, вот так. Сейчас посмотрим. Ой, классический, российский, как бы это сказать, помягче, балаболь. Ну что, посылаем нахер или, или послушаем? Россияне, объясните ну, мне, почему, общаемся, почему вы постоянно брешете? Вот скажите мне, вот у вас знаю, это заложено генетически, да, а, в крови, я понял. У -у -у. Красть, воровать, э -э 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 -э, грабить и брать. Вот это вот, это ваше кредо, ваша вы ментальность. Повторили? Нет, это разные не, варианты. Нет, мы еще пизды давать умеем. Это самый главный фактор у нас. Ой, два года, вторая, вторая Страшно, армия да? мира пытается, пытается и никак не может победить 22-ю армию мира. Вот настолько вы сильные, такие вы звездюлины даете, что не контролируете до сих пор ни одной области нашей. вы себе представляете? дайте я посмел. так на переэкзаменовку даже не знают ничего О, этот человек наверное не будет ругаться сразу. ну я обычно ругаться начинаю когда человек начинает быковать вот, вот тогда я ему популярно начинаю объяснять где что и как скажите пожалуйста у меня один пожалуйста вопрос Угремит кто на Украине легализовали каннабис ну, в медицинских целях. Медицинский каннабис а, — это вот, две разные вещи. Да, да ну вот. И ну, я не очень разбираюсь, поэтому вопрос: а может ли теперь человек пойти и купить наркотики? Нет, ну вот, каннабис. Медицинский каннабис ⁇ это совершенно другая вещь. Вы даже не понимаете, о чем вы говорите. Он прописывается в медицинских целях. Вот есть люди, допустим, с болезнью Паркинсона. И медицинский каннабис позволяет им нормально жить, потому что э, с болезнью Паркинсона у него Нет. все трясется. Э, молодой человек, вы хотите услышать ответ? Имейте какую-то храбрость, услышать это? это таблетки и это, ну, это. Это таблетки, это, это, это масло, это э, есть трава. Но эта трава, она, она специально там обработана, что только определенные эти. Но в основном это либо таблетки, либо это лекарство. Ну, это либо там масло такое. Понял. Так что это все нормально. Ну, ладно, я понял. Если... Спасибо. Пожалуйста. Хорошо, я понял. Спасибо. Я получил ответ. Спасибо. еще такой вопрос. Скажите, а правда что mm -hmm. если вы из какого города? Даничанин, из Киева. Из Киева. Скажите, это правда, если при Киева э, человек, ну, зик, скажем, кинет руку, ему за это ничего не будет. Его посадят. Видит полицейский, это не У нас уголовное наказание за это есть. У нас статья за это есть. я видел. Я видел видео, где идут люди с факелами и с, ну, с фашистскими э, Начнем с того, что с факелами это не показатель нацизма. Нет, Под... неosp주는... э, э, Во-вторых, э, вы, наверное, чего-то путаете, потому что у нас, я же сказал, что я вам у нас запрещена как советская символика, так, Простите, и, так и немецкая. Вы прям Я отвлекся, молодой человек. О, пошел поток опять. Я объясняю, у нас запрещена как советская, так и нацистская символика. Поэтому все ваши вот эти вот влажные фантазии, это ваши влажные фантазии. Плюс огромное количество фейков, которые сделали россияне. Все? Это же безумие. Что безумие? Это безумие За... вот безумие запрещу... запрещение советской и нацистской символики? Вы идете какой-то стрим. Вы сейчас по-любому ведете какой-то стрим, и меня и видят много людей, но ну, я постоянно разговариваю на один, Я вы сейчас пытаетесь на ходу переобуться. Я да. вам заявляю, я своими глазами видел, а вы говорите, это фантазии. фантазия. Ну, как мы можем говорить? Знаете, не ваш э, Юрий Лазар рассказал о том, ну, что батальон, Земля плоская. Да. А что батальон Азов? Я лично знаю, ребят, батальон Азов. Дальше что? Ну, ну, президент поддерживает батальон Зов. А и что? Он уже, кстати, не, да, давно не батальон. Татуировки. Это что? Это же, Какие это фашистские не татуировки? Нет. Молодой человек, обратите внимание на ваше ваше. Обратите внимание на ваше ДШРГ Русич, глава которого Мельчаков, является открытым нацистом, и он об этом сам заявляет. Ваш топ-чиновник Рогозин. Зиговал на русском марше. Посмотрите на ваши русские марши, где открыта э, нацистская символика и открыто зигуют. Поэтому не, не вам пытаться мне что-то рассказать. Я думаю, будет проще, если если вы подумали, что мы перепираемся, будет проще, если я сразу признаю, в моей стране, в Российской Федерации, есть фашисты, есть нацисты. Есть люди антисемиты там и всякие разные это большая страна. В, а вопрос есть. вопрос а в процентности люди. я не перепираться я не у кого больше я ни у кого больше я не мерится. А, а я больше. вам объясняю это вопрос вопрос, вопрос процентности правда я вам ли объясняю. Ли неправда Простите, неправда. Простите, Простите, неправда вы, вы, вы неправда молодой человек а гомосексуалисты при чем здесь уже? Нет, ну, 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 ладно, ну бог с ним, это я сейчас, это следующий вопрос. Но вы не видели, вы отрицаете, что было шествие с фашистскими крестами? Вы что, серьезно? Это можно Ой, Ладно. Это, это, клиника, и при том не как-то да, не, не, не важно. Нахер. Не, ну я... Когда он начал уже за ЛГБТ сообщество начал рассказывать, это вообще уже тогда клиника.